сегодня в преддверии великого праздника Дня Победы за Ацинфом во Второй мировой войне собрались здесь, чтобы поздравить вас, чтобы вспомнить о тех, кто, кого с нами нету, но кто вложил неоценимый, вклад в эту победу. У нас сегодня дорогие гости. Это городской голова Вершина Анатолий Алексеевич. Приехал поздравить вас, вручить подарки. Народный депутат Украины Артур Владимирович Мартаницкий сегодня накрыт этот праздничный стол депутат областного совета Пономарчук Николай Савельевич, секретарь городского совета Аматов Евгений Вадимович, и... депутаты городского совета, а также творческие... творческое объединение Фаэтон под руководством Мясаутова Михаила Ум... mm -hmm. Маровича, которое будет вам сегодня петь песни военных лет, как синий коров, а не нача, а гремень закончились бои. Не живы теперь, друзья, наполчали спутники мои. Я хожу в хороший час за Занесен, мы бы с ним как жили, как теряли трудный пес нашл. За друзей добавили еще. Если ты случайно неженатый, Ты, дружок, не столько не души. Здесь у нас в районе песня не богата. Девушки уж больно хороши. А семи короткими ночами От греме закончились бои. ничего не делают по отношению к ветеранам, приносите нам кашу и мы тут благодетелями сразу станем, только за чужой счет. Да? Знаете, вот все что делается, я анализирую по себе, это не делается для того, чтобы быть красивым перед кем-то. С моей стороны это делается искренне, с моей стороны это делается для того, чтобы отдать шану на украинский мове, шану тем, кто действительно ее заслужил не только те, которые полегли тогда в годы страшной войны, но и те, которые живут, те, которые застали ту, не только войну, но и разруху. Это немало, нем, нем, немалый героизм. И после войны было выстроить эту страну, восстановить ее, восстановить экономику и самое главное, восстановить отношения между людьми, потому что война поломала все. И сегодня мы отдаем шану тем людям, которые прошли через ту войну страшную, тяжелую, где миллионы жизней, десятки миллионов уходили. Ни одной семьи не было вообще ни в нашей стране, ни на постсоветском пространстве, ни одной семьи не было, чьи бы ни, горе не пришло в эту семью. И мы сейчас, сегодня делаем все для того, чтобы поблагодарить то поколение вас, поблагодарить за то, что вы воевали, за то, что вы защитили эту страну, за то, что вы отстояли, за то, что мы живем сейчас под мирным небом, за то, что наши дети растут над, под мирным небом. Экономика это все такое, это относительное. Выстроим, построим, заработаем, будем работать, это все зависит от нас. А вот война это страшное действительно, действительно страшное событие. И мы благодарны всем. Тем, которые прошли через эту войну, еще раз скажу, защитили нас и нашу страну. И сегодня мы поздравляем всех ветеранов, поздравляем участников боевых действий, которых, к сожалению, на сегодняшний день мы еще стояли в коридоре и говорили, что раньше выходили на День Победы, звон стоял в центре города, шли ветераны с медалями. Сейчас практически звона этого не слышно. Ну, особо уже некому звонит на сегодняшний день участников, реальных участников боевых действий в городе у нас осталось 68 человек. Думаете, 68 всего. Жизнь идет, время идет, не стоит на месте. Так что все, все в, этой, в этом мире относительно. Благодарность вам за то, что вы есть, за то, что вы отдали свое здоровье, время, молодость и порой жизни за свободу нашей державы нашей родной Украины. Дай Бог вам счастья, мирного неба самое главное, потому что до этого, когда у нас события происходили, до событий два, два года назад, до событий на Востоке, нам казалось, что все плохо, и, и, и денег не хватает, и того нету, и всего нету, все, все у нас плохо ну, сейчас кажется, как мало нам надо, да? Мир. Все остальное будет, все остальное будет хорошо. Так что я желаю всем мира, счастья, благополучия, чтобы ни в коем случае не пришла на нашу землю, а та страшная война, которая была тогда. Здоровья, счастья, благополучия. Живите долго. Рассказывайте детям Попытайтесь. Я понимаю, что детям сложно, потому что они не пробуют этого. Они, они не понимают. Им сложно понять, что это такое. Но когда они будут понимать, это уже будет поздно. Уже будет, уже будет сложно что-то остановить. Вот вроде бы сейчас ведут переговоры э, наши там, э, в восточной части, но пока переговоры не увенчиваются какими то успехами Мира на нашей земле и с Днем Победы. Спрашиваем. Ну, конечно, за подарки и цветы вам от Павлодарского городского головы. Я депутатов попрошу. уважаемые депутаты Нет. городского света, мы просим вас также помочь нам раздать подарки. Добрый день, дорогие друзья. Дорогие ветераны, дорогие земляки, уважаемые присутствующие Анатолий Алексеевич, вот, ну, я же думаю, вот слова говорят, поздравления, понятно, праздник великий, череда таких праздников, да? И Христос воскрес, праздник Светлого Воскресения Христова. И огромный праздник День Победы. Праздник. Что там всего, всего советского народа, а сегодня просто всего народа, народа Украины. Кто бы там что ни говорил, кто бы как ни пытался перекроить эту историю, не получится. Память о тех потерях, о тех родных, близких, знакомых, которые защитили, защитили мир от фашизма. От э, нацизма, от проявлений и желания поработить, властвовать над рабами, наши деды, наши предки, кого? деды, отцы, вот то, что защитили наши предки ценой своей жизни, э, страданиями, э, канц, через пройдя концлагеря, оккупации, окопы эти все, мы не смогли, он, не, не почувствовали, что мир хрупок он такой. Прозевали. Вот пошли другие настроения. Агрессия в этот. Поэтому есть у нас сейчас э, война на востоке страны, на Донбассе. Есть территориальные э, лишения э, целостности нашей страны. Но где-то мы прозевали. Пусть эта вина будет на тех, кто в этом виноват. История растает все на своих местах. А я все-таки хочу повторить. Люди, давайте будем бдительны давайте будем бдительны в памяти тех, кто уже один раз защитил землю от нацизма. Не дал поработить. Не дал поработить совесть, сознание, волю. Не дал поработить. Поэтому а, тех, кому нет с нами сейчас, вечная светлая память, царство небесное. Тех, кто есть хорошего здоровья, состояния здоровья, вот, кто, кто, заботы, заботы государства внимание, а нам всем умение ценить и беречь ту память ведь от этого зависит мир и от этого зависит жизнь с праздником, дорогие мои с днем победы Спасибо. ну а мы продолжаем от организации Дети войны от ветеранов к вам обращается Федор Климентьевич Калтанюк отдыхающие, уважаемые наши сплощенные, пересмотрящие руководство города Павлограда области. Одна из одностей Украины выполняет столько работы, заботясь о тех людях, которые пролили пол, освобождая оккупированную территорию под фашистского мира. Поэтому не забываем, вы смотрите, как когда наше руководство расходится, сплотилось единое, нашли общий язык, как город Павлоград распитает. И о нас, стариках, которые восстанавливают эту страну, не забывают. И вот такой миатюрный поздравительный центр, как в котором мы находимся, я хочу поблагодарить руководство города Павлограда и особому. Управляющего здравоохранения Который это Сохранение И так заботится От всего коллектива Я выношу благодарность Всем Здесь сидящим Сегодня поклониться Тем товарищам которые защитили нас И скажу слова Да началась война Да война хитрая Да из-за сволочи Да из-за гитлера, Вперед за родину Вперед за Родину, вперед за Родину, за И І пішла вогнем палити, ворога харати, щоб на віки вічно била батьківщина мати. С праздником вам! Спасибо вам всем! Я благодарен судьбе, что вас всех вижу живыми здоровыми, я сказать, что большая часть у нас улыбается. Значит, еще впереди. Я глубоко уверен в том, что наше будущее предсказуемо. Так или иначе, не разу все закончится, значит, вы сделали все возможное, чтобы именно город Павлоград, Западный Донбасс просветал. Низкий вам потом с праздником. Сзади говорят, ты посмотри, опять бомбят, а я в ответ, да это ж просто мирно. Кому ответ, кто говорил, ведь я один в квартире был, живу у матери, давно, наверное, спит. Я обернулся, что за бред, передо мной стоял мой дед, мой дед, который... Был, и как на ловере в него снаряд попал Тут его взгляд задумчив стал И бедно долго замолчал Водок -то, кто и произнес Скажи мне, внук, ты отчего же так живешь? Как будто свой башмак жуешь Как будто жизнь для тебя пошла. совесть умерла, И что отмыться их не хватит, перебай. Я что-то